Шановный головный судья, шановный организатор избаганий, парад участников чемпионата Черкасской области с боксу в середине юниолек выше по нам. Уважаемые зрители, уважаемые участники, уважаемые почетные гости, тренеры, представители команды. Мы проводим чемпионат Черкасской области по боксу среди юниоров при поддержке народного депутата Дмитрия Ленка и президента Федерации бокса Черкасской области Сергея Тищенко. На наши соревнования приехали 10 команд. Это более 80 участников. Среди них Спартак Черкасы. Аплодисменты командам. Черкасский район Тресеша Мрия. В США на столище. спортивный клуб ⁇ Боксер ⁇ В США в Виктории. клуб Арктивной клубе ⁇ Подлевес ⁇ В городе Чернобайд. В Арктивной США в Вонкан. В городе Кумани. И в городе Праймова. В городе 80 участников. Семь участников чемпион Европы среди школьников Дмитрий Майдаков, город Куртач. А также член сборной команды Украины Анатолий Медведев, Умань и Юрий Майдаков, Куртач. На наших соревнованиях присутствуют почетные гости. Начальник управления справок семьи молодежи спорту Черкасской облдержадминистрации Максим Васильевич Зеленский. Із начальника управління справа сім'ї молоді та спорту Черкаської облдержадміністрації, майстер спорту Катерина Юрівна Коваленко. Голова обласного відділення Національного олімпійського комітету Черкаської області Андрій Олександрович Більда. А, Народний депутат України Дмитро Володимирович Лінька. Президент Федерации боксу Черкасской области, Минский депутат Сергей Александрович Тищенко. Депутат Минской Рады Виктория Владимировна Кутилова, Директор ДСШ Виктория Вера Васильевна Мотрич. Начальник видзелания спорта молодежи Черкасского района Сергей Бофт. Главный тренер сборной Черкасской области с боксу, заслуженный тренер Украины Андрей Мальован. Слово для приветствия